Всем привет! Так, есть у нас такой мотор 5E, возможно 4E Toyota. Короче, сильно шумит на холостых оборотах. Звук такой, как будто дизель работает. В то же время это не вкладыши, не шатуны, не коленвал. Звук идет откуда-то от башки. Когда оборотов прибавляешь дросселем, звук затихает, его не так сильно слышно. Слышно в основном на холостом ходу. Примерно вот так вот отчетливо слышно, как он звенит. Сейчас будем лечить. Для начала совмещаем вот эту вот меточку. Здесь вот на бугеле на первом и на шкиве распредвала. Мотор 5Е у нас. Чтобы поршень первый находился в верхней мертвой точке. Снимаем клапанную крышку. И смотрим, что у нас тут меточка совпадает на распредвалах. Здесь вот две такие точечки. И смотрим, заведена ли вот эта вот шестерня на впускном распредвалу. Вот здесь вот у него будет такая дырка с этой стороны. И дырочка такая с этой стороны. Вот она. В нее должен вкрутиться вот такой вот болтик обычный. Маленький. Он должен сюда вот войти. И здесь выйти. Сейчас он у меня не вкручивается, потому что вот эта вот шестерня не взведена. Она сделана как вот такая вот разрезанная на две части. Внутри там стоит пружина. Вот первую часть ее нужно в тисках зажать и вот так вот закрутить, застопорить. В таком состоянии распредвал должен ставиться внутрь. Потом этот болтик вынимается. Это сделано для того, чтобы эти шестерни плотненько друг к другу здесь прилегали. Очень часто при ремонте, особенно кто не знает, распредвал снимают, эта шестерня немножко распускается, ее так обратно ставят, двигатель начинает стучать после этого. Возникает вопрос, почему стучит? На самом деле надо не забыть эту шестерню завести. Но это первое, что стоит проверить, но самое простое, очевидное, но проблема может быть не в этом. Вот сейчас я двигатель заводил, он работал с распущенной вот этой шестерней. Вроде как стучит, да, и я сам, так сказать, виноват. Шестерню заведу, и стук пройдет. Но, как бы то ни было, у меня проблема в том, что он даже с заведенной шестерней стучит точно так же. У меня уже было два двигателя 5Е, и они оба стучали со взведенной шестерней. Сейчас покажу, в чем на самом деле проблема. Снимаем распредвал наш впускной, не забываем. Аккуратненько его вот так вот в тисочечки зажимаем. Тут есть такое место между бугелями. И начинаем его разбирать. Здесь у нас стопорное кольцо. Его надо снять с соответствующим инструментом. Вскрываем шестерни эти и достаем изнутри вот такую вот пружинку. Она там так лежит. Одним краем упирается в штырек в этой шестерне, другим штырек в этой шестерне. И таким образом натягивает эти шерстень друг между другом. Старую выбрасываем, идем в магазин, покупаем новую пружинку. Вот такой вот у нее номер оригинальный. Оригинальная 24 год, стоит 300 рублей. Заказать можно на каком-нибудь MX, Экзисте, Автотрейде, в любом другом каталожном магазине. Ну и все, соответственно, меняем эту пружинку. Собираем обратно вал стопорным кольцом, взводим его, ставя сюда какой-нибудь болт, а сюда отвертку, вот так вот его заламываем аккуратненько. Она немножко натягивается, немного, тут примерно смещение примерно на 1-1,5 зуба всего лишь. И сюда вкручиваем болтик, чтобы он вылез с этой стороны.
Ставим распредвал на место. Не забываем после этого удалить вот этот болтик. Пружинка распустится и прижмет вот эту шестерню к этой шестерне. Таким образом, здесь будет всегда создаваться натяг и не будет никакого брякания. Не забываем бугеля протягивать динамометрическим ключом. Момент 13 ньютон-метров. Все запускаем и убеждаемся, что нихуя не изменилось. Короче, этому двигателю этот фокус не помог.